вражда с ежевикой должна закончиться. Ты даже не представляешь, какая боль терзает меня. Тигра, я бы сделал грозовое племя великим. Я не позволю причинить вред моему племени. Никогда! Если тебе больше нечего сказать, то я приговариваю тебя к изгнанию. Ты немедленно покинешь территорию грозового племени, и с завтрашнего утра любой кот, который увидит тебя на нашей земле, получит право убить тебя. Убирайся! Оставь нас в покое! Я просила, чтобы ты не тратила свою последнюю жизнь. Огни звезд. Нет. Нет. Голубка, ты целая?